Коротко и ясно. Если вы купили машинку, она новая, и летает по всей ванной, значит, вы, вероятнее всего, не сняли болты, которые предназначены для транспортировки этой стиральной машинки. Эти болты находятся на задней крышке. Открутить их можно, как в моем случае было, ключ гаечный, десятка. Снять их, и не надо ничего там подлаживать, никакие ножки, если у вас ровный кафель, ровный пол. Машинку выставили по уровню и поехали. Отжимает стакан, еле вибрирует.